Что является причиной пневмонии у детей? Я детский врач Андреянов Станислав Юлианович. Давайте разбираться вместе. Самой частой причиной пневмонии является стрептококк пневмония, он же пневмококк, от которого, кстати говоря, есть прививка. Но бывают и другие причины, например, стрептококк агалактия, чаще всего у новорожденных детей, вирусные причины, гемофильная палочка, микоплазма, хламидии и так далее. И все эти причины будут по-разному проявляться, то есть будут разные симптомы пневмонии, а также данные симптомы будут отличаться еще и по возрасту. И во всем этом нужно разбираться врачу. И это я веду к тому, что пневмония на самом деле не всегда простой диагноз. А более подробное видео смотрите на моем канале. Подписывайтесь и ставьте лайк.